Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия кофе. Гадание на кофейной гуще по-турецки. Мои дорогие зрители, гости, подписчики, давайте сегодня рассмотрим такую тему. Что спешит, что стучит, что случится скоро. Загадайте, пожалуйста, на себя. Так и спросите, что спешит в мою жизнь, что стучит и что уже совсем скоро случится. Надеюсь, вы настроились. Давайте посмотрим, что расскажет нам чашечка. Так, а вы уже в предвкушении, многие из вас в предвкушении каких-то очень интересных событий, которые вы давно уже ждали и на которые вы давно-давно надеялись. Так, ну вот, смотрите, по поводу личных отношений, семейных отношений вышел мужчина. Мужчина темноволосый. И мужчина этот, который был для вас тайной загадкой, да, непонятно было, где он, что будет делать, либо когда вернется. Мужчина уже рядом. Вот-вот и будет звоночек от него. Скорее всего, сначала позвонит, а потом появится. Так, в блюдце тут выход из какого-то тупикового положения, либо из тупиковой какой-то ситуации. Так. Выход, да, выход будет. И выход будет каким-то неожиданным. Это даже не выход, это прорыв. Прорыв. Знаете, такое впечатление, что вас кто-то искусственно, да, вот останавливал, либо блокировал. Вы найдете эту ниточку правильную, да, за которую нужно дернуть, и, как говорится, двери вам откроются. Я не могу понять, с чем связана эта ситуация, но вижу, что из-за человека, конкретного человека, одного человека, кстати, но выход вы найдете. У вас, кстати, новости идут, новости такие, знаете, немножечко громкие, то есть напряженненькие такие, да, придется немножко попереживать. Но вот, кстати, эти новости, они вас заставят сгруппироваться и активизироваться, да, вы быстрее начнете двигаться, быстрее вырветесь из вот этой клоаки, которая вас сейчас окружает. Так, что у нас в чашке? Ну, смотрите, какой путешественник. У нас тут у кого-то путешественник возвращается, да, странник идет в вашу жизнь. Дорога вас ищет. Но вы о ней знаете, вы о ней постоянно думаете о этой дороге, она вас напрягает, переживаете вы за эту дорогу, каких-то себе тут трудностей нарисовали, может быть, пользуясь чужим опытом, либо какими-то чужими подсказками. Но смотрите, все будет совершенно по-другому. Во-первых, то, что вы напланировали, окей, это хорошо, но, во-первых, тут перенесется дата, во-вторых, перенесется сам маршрут, и в-третьих, вот из того всего, что вы там себе напридумывали и боитесь, ничего с вами не случится. Тьфу-тьфу-тьфу, прям чтобы не сглазить. Да, и в эту дорогу вы пойдете не в одиночестве, вы пойдете в компании хороших, добрых, светлых людей, которые будут вас и поддерживать, и подбадривать, и есть случаи чего, да, вам помогут. Дальше, тут худенький петушок у нас выходит, прям худенький-худенький, такой маленький-маленький. Но у этого петушка, видите, перед глазами зернышко. Причем такое внушительное. Значит, многие из вас могут найти прекрасную работу, либо дело по душе, которое будет приносить стабильный доход. И вы просто, знаете, как говорят, откормитесь на этой работе, либо в этом деле. У кого-то действительно это дело принесет очень много денежек, а у кого-то знания очень ценные, которые вам помогут в будущем. Дальше. Я вижу мужчину, который делает какое-то странное предложение, а женщина уходит. Значит, в защиту этого мужчины сразу скажу, его кто-то научил. Это он не сам придумал, нет, даже не думайте. Это кто-то его научил, и он вот прям посчитал, что да, я типа сам не знаю. Я спрошу у человека типа опытного, опытный же человек, да, у него же был экспириенс. Он знает, как правильно, но и получается, что ему не то сказали. Вы можете просто разобидеться. Девчонки, не обижайтесь. Знаете, что этот мужчина старался, но он желал другого. Не смог сказать, неправильно сказал, неправильно донес до вас это предложение. Дайте ему еще один шанс, потому что он такой несчастненький. Мужчина неплохой, честно говоря, неплохой. Дальше.
Странник возвращается. У кого-то будет возвращение, да, вот мужчина, который отсутствовал. Это именно мужчина, не женщина. Путешественник, странник, не знаю, бродяжка, как можно еще сказать. Человек ходил по миру, может быть, где-то в другой стране находился, может быть, в другом городе. Занимался тем, чем придется. Хотя придет такой, весь будет рассказывать, что он там с драконами сражался, да, там чуть ли не царем был. Рассказывает тут с 3 короба. А чтобы вы ложных надежд не питали. Он как пришел, так и уйдет. То есть его, ну, как зовет дорога, да, у него нету вот этого, как правильно называется, корабли сбрасывают. Да, якоря нету у него. То есть никак он не может заикариться. Он еще не нагулялся, не набродился. Я вижу, что вы ему обрадуетесь, но встреча будет какая-то непродолжительная, либо вот этот период времени, который он с вами проведет, тоже будет непродолжительным. Так что не надейтесь сильно на этого человека. Дальше. Здесь у женщины какая-то появляется, не знаю, то ли игрушка, то ли даже, может быть, животное. Больше похоже почему-то на игрушку. Вот кто-то, может быть, игрушку какую-то необычную вам подарит. Да. Нет, ну это игрушка, явно игрушка. Либо какой-то предмет, да, необычный. Необычный предмет, который вам очень будет нравиться и, возможно, даже очень ценный будет. Так, человек пытается наладить контакты, либо наладить связи. Человек ищет помощи, подсказки, обращается к людям, но обращается к тем, кто особо не ведает. Да, не к тем людям, возможно, вы будете обращаться, и будьте аккуратны, потому что здесь вы потратите время, возможно, деньги, но никакой полезной информации вы не получите. У вас все в голове есть. Вот тот путь, который у вас в голове, вы знаете, что делать, вы все прекрасно знаете, вам не нужны помощники. Помощники только будут вас отвлекать и либо давать вам какую-то, ну, абсурдную информацию. Так, у кого-то что-то пропало, либо, ну, будет момент какой-то пропажи. Значит, сразу скажу, вот для мужчин, вот прямо для мужчин актуально. Женщина, у вас причина женщина, которая мстит. Вам мстит, мужчине, за то, что не любит, либо за то, что разлюбил, не знаю, какая-то причина вот с любовью связанная. Значит, идите сразу к этой женщине и в лоб ее спрашивайте. Она сразу же вам сознается. Для женщин тоже идет женщина, но эта женщина вот против вас, да, она против вас настроена, ну, как конкурентка, соперница, просто ненавистница. То есть женщина лихая, вот по отношению к вам она лихая. Значит, она на вас чем-то очень сильно разобиделась и, ну, как может, как умеет, устраняет конкуренцию. Так, а вы знаете, о ком я говорю. Вы знаете, вы уже давно подозреваете. Это, кстати, возможно, будет и не первый случай. Просто сейчас она какую-то черту, да, перевысит лимит. Так, кто работает в офисе либо в какой-то компании? Возможно, командировка в другой город, может быть даже, ну, в другую страну навряд ли, но вот в другой город может быть командировка. Значит, для вас это какая-то неожиданная новость будет, но вы не отказываетесь, потому что в той командировке, я не знаю, вы, может быть, ну, так сложатся обстоятельства, да, что вы покажете себя как вот единичка номер 1, да, человек, который автономный, способный, с хорошим багажом знаний и человек, который не боится сложностей. То есть вы о себе очень ярко заявите в этой командировке. Так что соглашайтесь, едьте, все будет замечательно. Так, вот это мне не нравится. Мне не нравится, что вас окружают волки. Почему вас окружают волки? Волки. Чего хотят эти волки? Будьте аккуратны, потому что те, кто вас окружают, они действительно какие-то волки, голодные, холодные и злые. Вот, какой-то такой момент. А у кого-то, кстати, предупреждения, вот собаки, может быть, большие какие-то. Будьте аккуратны. Угу. Так, какой-то лицемерный человек к вам руки тянет. Человек, как будто бы у него несколько лиц, не знаю, несколько ролей каких-то играет. Какой-то советчик, помощник. Либо, кстати, да, вот девчонки, может, ухаживать какой-то за вами начнет. Такой сладенький пирожочек.
Ну, будьте аккуратны, я думаю, что вы прочитаете, да, тайны и помыслы этого человека. Ему, значит, нужно одно — постель. Вот он идет для того, чтобы постель с вами иметь общую. Вот такой человек идет. Как-то вот будет ухаживать, вот прям, знаете, хитростью от него прям веет, да, вот прям почувствуете, будет такое брезгливое отношение к нему. Так, для тех, кто у меня в семье живет, для семейных людей, значит, тут не исключены какие-то серьезные моменты. Здесь может быть ревность, и причем ревность очень серьезная, и она будет завуалированная. То есть ваш партнер будет вас ревновать, и при этом он будет цепляться к совершенно другим вещам. Ну, например, к тому, как вы выглядите, либо там борщ какой-то там соленый, сладкий, не знаю, кислый. Может быть, там как-то одежду не так погладила, что-то не так сложила. Значит, мужчина будет сходить с ума от этой ревности, в лоб он вас спрашивать не будет, не знаю уж по какой причине, но будет вот цепляться, да, цепляться. А вы, ну, вы можете тоже вскипеть, ну, а кому это понравится? Значит, девочки, я такой совет вам дам, да, все гаджеты закрываем, паролем, ну и в принципе, да, ничего такого компрометирующего вас не храним, потому что где-то что-то он подсмотрел, не понял, может даже что увидел, может быть даже одним глазом, и теперь ходит, себя сам накручивает. Вы лучше напрямую с ним поговорите, прям, знаете, как в угол его загоните, да, и пусть он расскажет, что там случилось, что произошло. Так. А у кого-то из девочек идет какое-то нестандартное предложение. Мужчина куда-то либо приглашать вас будет в какое-то место, которое вам, ну, явно не понравится, либо что-то подарит такое, знаете, что вы просто, знаете, будете стоять, хлопать глазами, не понимать, что делать, кинуть ему в лицо, либо что это вообще за штука такая, что-то вот нестандартное будет. Значит, что... Ну, тут какие-то конфузы идут в личной жизни. Не знаю почему, но вот прям, да, придется вам, конечно, немножечко провести ликбез с вашим любимым человеком и объяснить, что вам нравится, что не нравится, что можно дарить, что нужно дарить, а от чего следует воздержаться, причем раз и навсегда. Значит, придется, да, давать ему уроки и, возможно, даже смириться с тем, что ваш мужчина какой-то, ну, уж слишком не от мира сего. Да, запросто может быть такое. А кто-то в интернете будет общаться, значит, смотрите, здесь какой-то аферист. Вот сразу предупреждаю, потому что темная, видите, личность такая сидит, ну, такой бармалей, да, будет себя выдавать не за того человека, будет искажать информацию, и человек может повести себя, ну, крайне каким-то, ну, не хочу говорить плохие слова, да, но как-то вот прям некультурно, да, неприлично. Вот, как-то так. Значит, ну, не все люди в интернете плохие, вам просто такой персонаж попался, да, то есть крест на всех знакомствах и общении в интернете ставить не стоит. Так, родственники, ну, тут с родственниками я вижу так как-то спокойненько. Если были какие-то проблемы, то все сойдет на нет, само собой сойдет, без всяких там участий кого-либо в этом процессе. Еще тут кто-то объявится и так с протянутой рукой: помоги, помощь нужна. Ну, не знаю, будете помогать, наверное. Потому что человек крайне настойчивый, да, и будет прям добиваться вашей помощи. Что-то надо, что-то хочется. Так, еще какой-то обман вскроется. Вскроется обман, причем обман такой грандиозный, я бы даже сказала, махинация какая-то вскроется. Потому что здесь, ну, человек посчитает себя ослом. Вот прям скажет: Господи, как так можно было, да? Как можно было так обмануться? Вот, поэтому будьте аккуратнее, это первый момент. И второй момент, ну, все, что с нами не происходит, все нас все-таки учит, да, это опыт. Опыт нужен, опыт важен. Так, в чашке у вас темно. Ну, тут прям, знаете, что-то будет фееричное. По этой темноте сразу скажу, что-то будет фееричное. Вот
готовьтесь к празднику, купите себе какое-то красивое платье, либо, может быть, украшения какие-то красивые, либо придумайте себе какой-то образ. Вас явно куда-то позовут, и причем позовут как чуть ли не в последний момент. Да, вот до вас дойдет это приглашение. Пропустить вы это мероприятие, я так понимаю, не сможете, но вот прям будьте готовы, девочки. Вот особенно к вам обращаюсь. Так, на этом у меня все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.